приветствовать вас, уважаемые гости, вновь в нашей студии. И мы очень рады вас видеть. Добрый день, очень приятно. Началась жаркая пора, скоро стартует приемная кампания. Традиционно немало желающих поступить именно в ваше учебное заведение. Чем обусловлена такая популярность? Сколько человек в этом году станут вашими студентами? Я вам скажу, жарко с учетом климатических условий, наверное, прежде всего, да, канался для привычной обстановки. Потому что на протяжении уже десятков лет, примерно в это же время, не то что у нас в Северной Осетии, но во всех образовательных учреждениях и прежде всего в средних образовательных учреждениях, о деятельности, о которой мы сегодня будем говорить, практически день в день наступает вот эта кампания, приемная кампания. Принимаем звонки с 12, я сразу говорю наш регламент, с 9 часов до 12 у нас идет запись наших будущих студентов, на сегодняшний день абитуриентов. А прием документов начнется 20-го. Вот такая у нас система, такой системный подход, он отработан по минутам. Потому что очень важно, чтобы и абитуриент, и его родители тоже, знали, в какой день прийти, по какому телефону позвонить, чтобы не было очередности. И это очень важно. И, конечно, это позволяет членам нашей приемной комиссии оказывать максимальное внимание для всех, кто в этом году решил поступить в наш Северо-Осетинский медицинский колледж, чему мы очень рады и ждем их. На сегодняшний день у нас план приема на бюджетные места увеличен. Это был указ президента Владимира Ильича об увеличении численности приема на 10%, что мы и делаем на сегодняшний день. 528 человек мы будем готовы принять на бюджетные места в этом году. И хочу сказать, что основное количество это будет на базе основного общего образования, на базе 9 классов. И мы к этому готовы тоже. Но я хочу сказать, что вот по сравнению с прошлым годом количество выпускников наших средних школ в республике увеличилось на 380 человек. А количество, которые заканчивают 11 классов, среднее общее образование, на 180 человек. То есть эта цифра нас тоже радует. Видите, как количество выпускников растет наших средних образовательных учреждений. И я абсолютно уверен, это по нашему анализу, по моему анализу, по моей интуиции, что большая часть, они будут идти в Северо-Осетинский медицинский колледж. И опять-таки это нас тоже радует. А то, что этому способствовало, это уже на протяжении последних 3 лет мы совместно с нашим Министерством образования и науки работаем над общей программой «Шаг в будущее» называется, когда на протяжении последних 3 лет каждый четверг в 14:00 к нам во двор нашего колледжа заезжает желтый школьный автобус со школьниками, которых мы проводим экскурсию, показываем, рассказываем. И я уверен, что где-то 25-30% это потенциальные наши абитуриенты. Этому же способствует та замечательная программа, которую мы проводим, называется «Суббота в СПО». Когда и в субботу к нам приезжают школьники со всей нашей республики. И это очень важно, когда будущий студент, на сегодняшний день абитуриент, он может реально посмотреть, где, возможно, он будет учиться. Посмотреть кабинеты, посмотреть центры аккредитации, посмотреть всю нашу медицинскую обстановку, которая сейчас есть. Я не скажу, что все выбирают эту профессию, но в среднем 25% это будущие абитуриенты. Это будущие медицинские сестры, будущие фельдшера, и в том числе будущие военные фельдшера, будущие лаборанты, будущие акушерки и будущие фармацевты. Поэтому перспектива очень хорошая. И движение вперед идет. Спасибо большое. Вы работаете с молодежью. На ваш взгляд, какими качествами должен обладать молодой человек, чтобы поступить к вам в колледж? Прежде всего, это дисциплинированность и ответственность. Все остальное наработается, приобретается.
Это идет прежде всего из семьи, но мы продолжаем воспитательную работу у себя в колледже, но это основные качества для медика: ответственность и дисциплинированность, исполнительность. Чаще всего к вам студенты приходят по зову души или все-таки что-то есть? Я знаю, бывает, что и династиями поступает, и чаще всего бывает студенты. Вот в прошлом году мы с вами на эту тему говорили. Вы говорили, что студент, у которого в семье есть медик, он, несомненно, будущий человек, который с этой профессии никогда не уйдет. Так ли это на самом деле? И такой процент этих студентов, он велик в вашем учреждении? Действительно, вот за последние несколько лет появилась такая тенденция. Она и была. Но вот последние предыдущие годы, я скажу так, это 5-6 лет, мы обратили внимание, что среди абитуриентов немалое количество детей медицинских работников. Это как и врачи, так и наших медицинских сестер и фельдшеров в том числе. Это нас радует. Потому что, отвечая на ваш вопрос, когда он выбирает профессию, он идет по зову души. Потому что мы же прекрасно с вами понимаем, что ребенок, чьи родители имеют непосредственное отношение к медицине, он знает, почему в течение недели, месяца его мама не бывает ночью. Потому что она дежурит. Он каждый день пропитывается вот этим духом. И, конечно, вот это чувство ответственности и будущей приверженности этой замечательной профессии играет очень важную роль в дальнейшем профессиональном становлении. Я вам хочу сказать, что вот, среди наших преподавателей есть некоторая часть, которые в свое время заканчивали Северостинское медицинское училище. Прекрасная профессиональная подготовка, великолепная работоспособность. И вот на этом примере, конечно, бывает нам очень приятно видеть, когда есть то, о чем мы с вами говорим, преемственность поколений. И я хочу отметить, что у нас учатся немало и детей, в том числе и нашего врачебного персонала, и сотрудников медицинской академии. И это очень важно. В чем еще важно вот это направление? Те, которые проявили себя в том, о чем говорила Лайма Валерьевна, дисциплинированность, то, что идет прежде всего от семьи, вот эта воспитанность, это иногда и зачастую бывает первый шаг в дальнейшем карьерном росте. И я могу сказать, у нас достаточно много примеров, когда сегодня среди ведущих наших специалистов терапевтического и хирургического профиля есть наши бывшие выпускники, которые достойно закончили медицинское училище, сейчас медицинский колледж, в дальнейшем высшее образовательное учреждение. И чувство доброты, милосердия, и самое главное, то, что у них идет от души, это очень здорово помогает пациенту. Милосердие и доброта – это самые важные качества, по-моему. Я знаю, что вы большое внимание уделяете патриотическому воспитанию. У вас проходит огромное количество различных мероприятий. Расскажите об этом подробнее. Вообще у нас воспитательная работа в колледже на очень высоком уровне, а патриотическое воспитание с началом СВО мы усилили свою работу в этом направлении, и сейчас она имеет ведущую роль. Действительно, очень много мероприятий мы проводим в самом колледже. Во многих мероприятиях участвуем за пределами колледжа. Проводятся еженедельно классные часы классными руководителями. Каждую среду у нас в каждой группе проводится патриотическая работа. По понедельникам у нас разговор о важном, тоже в этом направлении. Сами студенты очень много готовят, инициативы у них разнообразные, очень талантливая молодежь. С нашими выпускниками, которые участвуют в зоне проведения СВО, когда они приезжают, мы связываемся и очень часто организовываем встречи в актовом зале. Это незабываемые встречи бывают, очень интересные, теплые. Вчерашние студенты видят своих таких же однокурсников, считай, 2-3 года всего лишь между ними. И они друг друга лучше понимают. И те задают вопросы, а потом окружают. И очень тепло проходят эти встречи. Да. Мы со всеми поддерживаем связь. И когда у них бывает возможность, мы всегда их приглашаем. И общаются студенты непосредственно друг с другом. Но то, что военно-патриотическому воспитанию вы придаете особый статус, это не удивительно, потому что вы сами ветеран боевых действий. Сегодня очень много выпускников, как сказали, в зоне СВО. Гордитесь ими. На каком уровне они, какие знания у них, что говорят? Гордимся. Гордимся. И очень важно, потому что
Я вспоминаю нашу предыдущую встречу, это примерно несколько месяцев тому назад. Я говорил об одной цифре. На сегодняшний день 37 наших выпускников находятся в зоне выполнения специальной военной операции, находятся на фронте. И показывают образцы смелости, работоспособности. И самое главное, это профессиональной подготовки. И это очень важно. И вот то, о чем мы говорили, в плане нашей воспитательной работы, абсолютно правильно Ламия Валерьевна сказала, это неизгладимое впечатление, когда мы видим, и когда наш в прошлом студент, сегодня участник СВО, когда он приходит и рассказывает, ведь я смотрю со стороны на аудиторию, да, с каким интересом они это слушают. И вот как пример для этого, вот в этом году у нас выпускается 32 парня, медицинские фельдшера будущие, так, и медицинские братья. И все 32 будут служить в вооруженных силах. Осознанно. Значит, первые наши ребята, 7 человек, они будут уже 7 июня в военкомате. И нам очень бывает всегда приятно, когда они возвращаются после службы, и они говорят о том, что действительно, что они получили в образовательном учреждении, это в военной жизни, все это пригодилось. И те ребята, которые показали себя достойно, мы всегда считаем, что вот когда надо бывает писать характеристику, если он хочет поступать дальше в военную академию, а у многих желание поступать в военную академию, на военные факультеты, всегда с большим удовольствием мы им готовим характеристику и письмо-рекомендацию. Это вот то, что есть на сегодняшний день, но мы говорим о будущем тоже. Военные действия когда-то не закончатся, но они будут также оказывать свою медицинскую помощь, так же, как это было на линии фронта, на линии и всегда будут об этом помнить. И вот последние 1,5 месяца мы вели образовательный процесс по военной подготовке. У нас очень хорошие преподаватели, в прошлом офицеры вооруженных сил, участники боевых действий в том числе, которые сегодня показывают и рассказывают нашим студентам. И вот последняя группа ребят в количестве 25 человек, которые прошли недельные сборы, я вам скажу, бывает трудно человека посмотреть на него и заметить в нем какие-то изменения. Но когда я посмотрел на ребят через неделю, это ровная осанка, ровно. Ведь многие первый раз в руке подержали боевое оружие. Ну, конечно, после изучения теоретических знаний. Многие первый раз посмотрели и увидели, что такое саперная лопатка. Многие первый раз на полигоне вот, поучаствовали. И это пример очень достойный для всех. И вот эта начальная военная подготовка с профессиональной подготовкой и физической составляющей, я думаю, будет иметь колоссальный эффект. Поэтому вот 3 требования, которые мы поставили перед собой задачей, чтобы наш выпускник был физически здоров и крепок, так, профессионально подготовлен и владел стрелковым оружием. Это прежде всего его безопасность и безопасность тех, кому он будет на поле боя оказывать медицинскую помощь. Это очень важно. Я уверена, что, наверное, не всегда все просто. Вы работаете с молодежью. С какими трудностями сталкиваетесь? Ну, чем больше внимания мы им уделяем в первые полугодия их обучения, тем быстрее мы видим результаты своего труда. Учащиеся 9 классов, они более пластичные, они все-таки еще дети. Они быстрее впитывают всю информацию, которую мы до них доносим. С ними интереснее работать. После 11 класса они более сформированные. И очень интересно и плодотворно видеть результаты своих трудов. Трудностей с детьми так, я бы не сказала, что с ними. С ними очень интересно. Каждому можно найти подход, если поговорить с ребенком, если мы знаем, какая семья у ребенка. Все идет из семьи. Все всегда идет из семьи. Многих надо разговорить, и когда они раскрываются, то уже совершенно по-другому их и однокурсники воспринимают. Они друг друга очень поддерживают. Кроме наших выпускников, у нас очень много родителей наших студентов в зоне СВО. Дети об этом знают. К сожалению, многие теряют своих родных. И вся группа бывает
большой поддержкой для студентов. И благодаря Таймуразу Дмитриевичу оказывается материальная поддержка семье. Классный руководитель с группой всегда присутствует на похоронах, к сожалению, не без этого. И вот они так вовлекаются, потому что знают, что это может коснуться каждого из них. И очень они друг друга поддерживают в этом плане. С первых дней начала СВО нашими работниками библиотеки была организована доска памяти. Сперва там размещались фотографии погибших, но, к сожалению, сейчас количество не позволяет всех размещать, но в журнале вписывается каждая фамилия, и горит все время свеча, и все студенты подходят, и вот эта доска памяти уже с первых дней и она функционирует, и каждый знает, что никто не забыт, всех помнят, и всех есть на кого равняться. В начале года, этот год был объявлен годом семьи, мы совместно с Министерством здравоохранения открыли год семьи у себя в колледже, огромным масштабным мероприятием, на котором присутствовало очень много приглашенных гостей. Наши студенты были участники специальной военной операции, мужья наших студенток были, с детьми были, выпускники были, и встреча прошла очень интересно, затянулась, но было интересно. Потом совместно с Министерством образования провели большой второй форум кадетского образования, тоже у нас в актовом зале. Тоже прошло очень масштабно и интересно. В начале марта у нас прошел региональный чемпионат профессионального мастерства, профессионалы, он так и называется, по номинациям акушерское дело и медсестринское, медицинский уход и социальный уход. Да. Победителями стали наши студенты. В апреле, 18-17 апреля у нас на базе колледжа была организована площадка 8-го регионального чемпионата, но уже для лиц инвалидов и лиц с ограниченными возможностями здоровья. Там были категории школьники и студенты. Среди школьников их было 8 участников. Это были учащиеся 22-27 школ города Владикавказа, учащиеся комплексного реабилитационно-образовательного центра для детей с нарушениями слуха и зрения, учащиеся 2 и 3 школ города Алагира и учащиеся средней школы станицы Змейской. Среди этих участников победила Дзуцоева Мария, если я не ошибаюсь. Она в начале сентября поедет в Москву. Среди студентов, в номинации «Студенты» участвовали обучающиеся 2-го курса нашего колледжа. Их было 5 участников, и победила Скиба Сабина. Она должна была принимать вот 1 июля наши студенты. В Ставрополе будет проходить финальный отбор этого чемпионата. И Скиба Сабина отказалась от поездки и поедет Колодей Елизавета. Она заняла 2-е место. Она поедет с нашими преподавателями Засеевой Ириной Витальевной, Епхивой Залиной Борисовной, которые являются главными экспертами этого регионального чемпионата Обилимпикс. Он называется Обилимпикс, и они будут там принимать участие как эксперты. Мы ждем их с нетерпением, и результаты, и отзывы об этой работе. Людмила, вот тема очень интересная, да? Вот то, о чем мы говорили с Лаемой Валерьевной. Но вот мне бы хотелось вот на будущее, мы никогда не коснулись очень важного направления нашего колледжа. Это последипломное образование, отделение последипломного образования. Ведь практически все медицинские сестры, 8,5 тысяч на нашей территории, они каждые 4 года переходят на усовершенствование. Те, которые вот выпускники, знаете, как многие говорят, как мы хотим по новой к вам прийти учить. Это вот оценка тех, которые учились, да, и вот постановка всего современного, то, что есть, да, она очень эффективна. И поэтому, вот, я думаю, это перспективная тема тоже направления, отделение последипломного образования. То есть это вопрос качества наших медицинских сестер, наших прошлых выпускников, но которые поработали 5 лет, да, и в силу своей занятости, огромного количества отчетов, да, им некогда поработать над собой.
И вот когда они приезжают, и когда им читают эти лекции, показывают, рассказывают, у нас великолепная научная библиотека. С каким интересом они все это записывают друг на друга, потому что период обыденной жизни им не до этого бывает. И очень хотелось бы, вот тот вопрос, который вы говорили, вопрос трудоустройства. Где-то месяц-полтора назад на территории нового военного госпиталя мы открывали храм Святому Луки и заложили камень под новый монастырь. Вот есть у вас, да, этот материал? Да, на сайте весь Вы материал покажите, выставил. Людмила, это будет очень интересно. Там был исполняющий обязанности командующий 58-й армией, владыка, один из зампредов, и я был приглашен. Очень интересные фотографии, новый военный госпиталь на Чкалова. И вот когда мы, это же, знаете, колоссальное какое-то сооружение, да, все современные технологии. Вопрос трудоустройства. И когда вот мне предоставили слово, я обратился и к командующему 58-й, и начальнику госпиталя Смольникову. Между прочим, вот тесные взаимодействия со Смольниками и другими будущими работодателями. Эффект. Смольникова, допустим, я уже 3-й год приглашаю как председатель комиссии по выпуску выпускников фельдшеров, которые большую часть отбирает к себе. Когда, вот понимаете, когда идет интеграция, когда они затевали строительство, и мы с ним познакомились, и я его попросил, и он меня полностью поддержал, в каждом отделении предусмотреть одну учебную комнату для студентов медколледжа. Все это сделали. И уже 60-70% там работают и служат наши выпускники. И когда вот мы разговаривали с командующим в лице начальника госпиталя, вот то, о чем мы говорим, 37 наших выпускников, я говорю, когда-то они вернутся. Но я считаю, что в вопросе трудоустройства они должны быть первыми войти в штатный состав. И они полностью вот это поддержали. Вот поэтому, чтобы они потом, вернувшись к гражданской жизни, не потерялись. Чтобы они не сели на градусный национальный напиток. Чтобы они опыт, который они там получили, они его реализовывали. Это будет очень колоссальная польза. И вот то, что в дальнейшем мы планируем, оказание помощи, это одно дело оказывает помощь за столом, когда у тебя манекены, все из подручный материал. А ты оказываешь помощь раненому, когда ты сам одет в камуфляже, автомат у тебя за плечом, и оказываешь помощь такому же, на расстоянии 30 сантиметров. И не дай голову поднять, потому что снайпер тебя смотрит. И вот эту площадку мы тоже как подготовим, натянем москитную сетку большую, да, и ты вот 30 сантиметров, вот там оказывай помощь. Прийти, чтобы ни тебя не поразили, и ты вовремя оказал, наложил жгут как нужно. Вот первые, мы говорим первый час, первые минуты, секунды нам даже очень дороги. Вот это надо прививать. И у нас это получается. И нигде это не прописано. А в военной подготовке все это прописано. Потому что мы ничего нового не изобретаем. Хотелось бы вернуться к приемной кампании. Я знаю, что у определенной категории людей есть возможность в приоритетном порядке поступать. Вот давайте вот об этом поговорим. Кто это? Какая категория? Я бы сказал так. В первоочередном порядке. Это будет абсолютно правильно. Потому что это, конечно, очень важный шаг. И это должно быть и обязывать нас ко многому. Поэтому то вот в последний концу года, в начале этого года постановление правительства об первоочередном поступлении детей, участников специальной военной операции. Вот это важно. Участников специальной военной операции. У нас опыт есть такой работы уже за последние 2 года. Я хочу сказать, что вот на сегодняшний день у нас 129 студентов – это дети участников специальной военной операции. И мы знаем не только о родителях участников, а об отцах и мамах в том числе, но мы знаем о братьях и сестрах, их участники специальной военной операции. Но вот то, что вы задаете вопрос, очень важный вопрос для зрителя, что в первоочередном порядке это, конечно, дети участников специальной военной операции. И не только военнослужащих. Но мы знаем, что на выполнение задач, которые поставлены Верховным главнокомандующим, очень многие гражданских лиц участвуют, в том числе. И для них тоже будет уже определен этот порядок.
И для тех, кто герой Российской Федерации, те кавалеры орденов мужества, конечно, с нашей стороны и, конечно, со стороны нашего государства, республики, будет оказываться всяческое внимание. И хочу сказать, что независимо от результатов всех видов экзаменов, да, если абитуриент прошел тестирование, то есть сдал экзамен, а тестирование, экзамен – это обязательно для всех. То есть здесь уже, как мы всегда делали, прочисляли, анализировали проходной балл, этого для детей, участников специальной военной операции не будет. Они будут приниматься в первоочередном порядке, то, о чем я сказал. Единственное, конечно, чтобы мы хотели, что при приеме документов был подтверждающий документ, справка. Я думаю, это очень важно. Это все регламентировано. И мы это будем очень жестко придерживаться. Поэтому мы их ждем. Мы ждем так же, как и не только их детей, но среди военнослужащих ребят, я вам скажу, есть желающие, которые хотят стать медиком. Не врачом, а хотят стать фельдшером, посвятить свою будущую работу медицине. И мы их тоже ждем. Это, я считаю, очень важно. И они должны и знать нашу поддержку. Непростая сегодня ситуация, но когда ты представляешь, что нам, когда мы говорим иногда, вот нам нелегко, а каково же им на сегодняшний день там? Вот об этом надо все время думать. Я знаю, что у вас очень активные студенты, они принимают самое наиактивнейшее участие в различных акциях. Буквально 4 тому назад был День донора. И я могу сказать, что сегодня не то что студенты медицинского колледжа старше 18 лет, но и большая часть сотрудников, они являются донорами. И мое глубокое убеждение, это абсолютно правильно. А кто же должен идти в авангарде, как не будущий медицинский работник? И это и есть на самом деле так. И не только это бывает в день сдачи крови. И это бывает, официально мы дважды в год проводим эту акцию. Часть на территории нашей республиканской станции переливания крови, часть на территории нашего колледжа. И я всегда, когда наблюдаю на тех наших студентов, которые первый раз идут, да, это же такое трепетное состояние, первый раз идти. Глаза блестят, эмоции не показывают. Но особое внимание, я всегда, вот это меня умиляет, я смотрю на наших студентов, когда они выходят из здания, вот, какое-нибудь чувство вдохновения появляется. И вот они, я абсолютно точно знаю, на следующий год опять пойдут. Это абсолютно правильно. Но я вам скажу, что это касается не только студентов нашего медицинского колледжа. Это касается и студентов нашей замечательной медицинской академии. И я всегда говорю, спасибо им за это, за понимание. Это достойный поступок будущего медицинского работника. Помогаете ли вы в трудоустройстве и отслеживаете ли дальнейшую судьбу своих выпускников? Вы затронули очень важный вопрос – дальнейшее трудоустройство. И это очень важно. Потому что 4 года тому назад в колледже был создан Центр по трудоустройству. Возглавляет Дударова Людмила Германовна, который очень эффективно работает. Вот на тот результат, который мы рассчитывали в тот период времени, и анализируя сегодняшний результат, да, я скажу так, что цифры очень разнятся. Потому что задача, которая нами поставлена, отслеживать каждого выпускника. Повторяю, каждого выпускника. И мы этой информацией владеем. И на сегодняшний день более 58% практически все наши студенты трудоустроены. И они работают не только в наших республиканских лечебных учреждениях, они работают практически на всем постсоветском пространстве. И опять-таки, возвращаясь к опыту нашей работы, у нас на протяжении нескольких лет, я вот часто повторяю это слово, на протяжении нескольких лет, но это наш опыт работы. У нас заключены договора о намерениях с медицинскими службами 58-й армии, погрануправлением, МЧС, Федеральной службой безопасности.
И каждый год в апреле месяце, 10-15 апреля в актовом зале представители этих организаций вместе с кадровой службой встречаются с нашими выпускниками. Вот те ребята, которые 4 года первые пошли служить в погрануправление, они практически все стали хорошими отцами уже. Потому что очень важно и денежное содержание в том числе. Зарплата от 42 до 60, до 70 тысяч. И в том числе профессиональная подготовка, работоспособность и материальное хорошее вознаграждение, конечно, молодому человеку, выпускнику, дает возможность двигаться вперед, создавать семью, приобрести автотранспорт и двигаться дальше. И вот это взаимодействие, оно очень эффективно. И мы будем продолжать и работать в этом направлении в том числе. И, конечно же, очень важный момент, о котором бы я хотел сказать, это тот указ Владимира Владимировича о дальнейшем продолжении, совершенствовании и о качестве оказания первичной медико-санитарной помощи. Это авангард нашей медицины. И то, что сегодня денежное содержание тех, которые участвуют в оказании первичной медико-санитарной помощи, и в том числе, что очень важно для узких специалистов, есть уже и будет достойная зарплата. Конечно, я лично этому очень рад, потому что тот отток, который был среди наших выпускников, он становится все меньше и меньше. И мы очень заинтересованы в том, чтобы наши выпускники применяли свои профессиональные знания прежде всего здесь, в республике, где они родились и где они очень-очень нужны. В одном из интервью вы сказали о том, что представить нашу медицину без средних медицинских работников просто невозможно. Я могу это повторить. И, наверное, буду повторять все время, когда буду с вами встречаться в вашей замечательной студии. Если предыдущий период, все познается в сравнении. Предыдущий период времени мы говорили где-то процентов 97-98 средних медицинских работников наших лечебных учреждений, наши выпускники. Я могу сказать сейчас, что практически 100% средний медперсонал, хотя не люблю вот это слово «средний медперсонал», но это медицинские сестры, лаборанты, фельдшера, акушерки. Это все наши выпускники, которые работают в наших лечебных учреждениях, республиканских лечебных учреждениях. Я могу сказать, что если ты хочешь встретить земляка в Москве, в Санкт-Петербурге, в других областных центрах, хочешь встретить, зайти надо в любое лечебное учреждение и спросить, а есть выпускник Северостинского медицинского института, академии медицинского учреждения? Обязательно будут. И они ведут себя очень достойно. Я знаю, что наши выпускники, как врачи, так и медицинские сестры, у них колоссальная возможность управленческого направления. Да? Главные врачи, главные медицинские сестры, старшие медицинские сестры – это все наши выпускники наших образовательных учреждений в школах, медицинского колледжа, нашей медицинской академии. Я никогда не разделяю роль медицинского работника, медицинской академии, медицинского колледжа. Мы одна профессиональная семья и двигаемся в одном единственном правильном направлении. И спасибо им за ту работу, которую они делают. Сколько направлений на сегодняшний день? Сестринское отделение у нас, акушерское дело, фармацевтическое, фармацевты-лаборанты у нас. Это тоже сравнительно молодая специальность, очень хорошая. И фельдшера. Какое направление наиболее востребовано среди молодежи? Сестринское дело, однозначно. Почему? После 9-го они могут поступать только на отделение сестринское дело, и после 11-го поступать. Ну, там срок обучения, конечно, гораздо меньше. И у нас бывает очень много желающих, и учатся с большим удовольствием. Потом, как правило, все продолжают свое обучение или в СОГМА, или поступают в другие города с большим удовольствием. А есть ли у нас студенты из других регионов? Есть, но я хочу вот то, о чем я говорила, Лариса Валерьевна, еще добавить, что начиная с 2023 года, престиж медицинского работника, но мы говорим о среднем медицинском работнике, конечно, колоссально возрос. Появилась востребованность. Вот. Это связано с многими факторами, это очень важно. Потому что совершенствование гражданского общества мы уже начинаем понимать, чтобы в семье
но хоть один член семьи к медицине должен иметь какое-то Как отношение. моя бабушка покойная говорила. вот видите, Есть, бытует такое мнение Да, среди нашего населения. Да, совершенно верно. И это один момент. Второй момент, то, что образовательный процесс, вот то, о чем мы сейчас говорили и говорим, на базе 9 классов, на базе 11 классов, на базе основного и среднего общеобразования. Вот, допустим, если раньше было на базе 9 классов нужно было учиться практически 4 года, сегодня 2 года 8 месяцев, а на базе 11 классов основного общего образования сегодня образовательный процесс длится 1 год 10 месяцев. Так? То есть практически на 1 год образовательный процесс уменьшился. Я думаю, это обусловлено прежде всего тем, что не хватает то, о чем мы с вами говорим, рабочих мест. Да? Вот. И востребованность в медицине, она очень колоссальная. Может быть, у нас не так это смотрится в Северной Осетии. Все-таки мы республика небольшая, компактная. Но на огромных просторах постсоветского пространства, да, не только врачи, но большая потребность в медицинских сестрах, фельдшерах. И так же, как вот общаясь с военнослужащими, с офицерским составом, большая востребованность фельдшеров в вооруженных силах в том числе, потому что они идут впереди, И от их профессиональных действий первые минуты, в первые секунды зависит человеческая жизнь. И я думаю, вот это направление абсолютно правильное. То, что касается того, о чем вы сейчас говорите с других территорий, да, и количество абитуриентов наших соседних братских республик не уменьшается. С Чеченской республики, с республики Дагестан, с Кабардино-Балкарской республики, со Ставропольска. У нас немало студентов, которые учатся у нас. И нас это радует. Я хочу вам сказать, что не только соседних республик, но у нас сегодня где-то человек 30-40 учатся. Это люди с высшим образованием, которые получили экономическое, в том числе юридическое образование, но они поняли, что это не их. И вот они, да. Вот это интересно. Это интересно. Ну, у нас есть вот прошлогодний и позапрошлогодний пример, когда на одном курсе училась и бабушка, и внучка учились, да, практически чуть ли в одной группе. И таких примеров очень много. И возраст не ограниченный. Я не могу сейчас назвать возраст, но у нас есть студенты 65+. В том числе. Да. А чаще всего на какие факультеты они, направления? Медсестринское дело, да. Вот прям удивили, честно говоря. Ну, это факт. На нашем сайте Северостинского медицинского колледжа www.somk15.ru с 28 февраля опубликованы правила приема в наше образовательное учреждение. Все подробности в разделе «Абитуриент», раздел поступления, документ. 17 числа, то есть 2 дня тому назад, я уже об этом говорил в начале своего выступления, мы начали по телефону 33 33 41 принимать заявки. Опять-таки, это настолько очень правильная выстроенная логистика, что практически очередности не бывает. Пакет документов рассматривается в назначенный день, в назначенный час. Минута в минуту. Так. Поэтому я желаю, если возникают какие-то вопросы, по этому телефону, который я сказал, можно позвонить и перезвонить. И сотрудники нашей комиссии, приемной комиссии, спокойно объяснять в случае возникновения вопросов. Мы можем и принимаем документы и по почте, и через госуслуги, и нарочным. Я вам скажу, очень эффективно. И вот этот опыт работы очень оправдал себя в период пандемии, которой не было. И это очень важно, очень важно. Поэтому ждем. Я вас благодарю, что вы сегодня нашли время в своем плотном графике и пришли к нам в гости. Всего доброго, до новых встреч.